Ну вот для тех, кто спрашивал по поводу коры березы. Да, это уже подсушенная кора березы. Она прям очень подсушенная. И ее очень много. Я упаковываю их вот в такие вот мешочки. Вот. Вот это мешок, мусорный мешок. И, соответственно, я его еще и прессую. Вот, если кому-то требуется, то, пожалуйста, обращайтесь. Не обращайте внимания на этот мелкий мусор. Это все не будет укладываться. Так что вот одна кора. Пожалуйста, вот она. Прям вот такими большими кусками. Ну вот, смотрите. Она уже свернулась прям. Я просто сам ее пробовал, поджигал. Ну, горит она очень хорошо. Прям очень хорошо.